ковру сходит кошка по утру. У нее у кошки на ногах сапожки, а в ушах сережки. Платье новое на ней стоит 1000 рублей, да 5000 тесьма золотая бахрома. Дом хозяйки сторожил, подметал дорожки, перед домом кошки. Про богатый кошкин дом мы и сказку проведем. Котята были у ворот, поесть они просили. Какой позор! Была сама котёшком я когда-то, тогда в соседние дома не лазили котята. Богатой кошки гость пришел, известный в городе козел, женой седой и строгой, козой единорогой. Добро пожаловать, друзья! Я вам сердечно рада. Козел Садович, как дела? Я вас давно приветствовала. Мое почтение, вот, промокли мы немножко. Да, мы сегодня слушаем, еще видишь, получше. Приходите, не стесняйтесь. Петух явился боевой, за ним пришла наседка. Благодарю, кукареку. Ага, думала, Светка, я вижу очень редко. Я поделюку, ждет тебе очень далеко. Бедные наседки, такие домоседки. И так
цыпляки, цып-цып-цып, мои красотки, раз веселые дружочки, мои желтые комочки. Цып-цып, мои цыпляки, цып-цып-цып, мои красотки, раз веселые дружочки, мои желтые комочки. Шалуны и ягодицы, подойдите вы напиться, вам прохлады давайте, цыганы просто и пшеницы. Ой, мои цыпляки, ой, мои красотки, ой, мои цыпляки, ой, мои красотки, вы пушистые комочки. Вы пушистые комочки. Цып-цып, мои цыплятки, цып-цып-цып, мои красотки, раз веселые дружочки, мои желтые комочки. Цып-цып, мои цыплятки, цып-цып-цып, мои красотки, раз веселые дружочки, мои желтые комочки. Ой, мои цыплятки, ой, мои красотки, ой, мои цыплятки, ой, мои красотки, вы пушистые комочки. Мои цыпляки. Вот этот стул, а от тебя вот этот стол, над ним едят. Вот это стул. Вы ошибаетесь, друзья. Совсем не то сказала я. Зачем вам стулья на шее? На них вы можете присесть, хоть небе не съедобно, сидеть на ней удобно. Сказать по правде не сказал, если привыкли за столом. Любим в свободе, обедать в огороде. А это что? А кнопка, стальная мышеловка. Мышей ловить я не люблю, и я мышеловка. Чуть только помнишь, крышка, в плен попадает мышка. Коты на родине моей не мастера ловить мышей. Я из семьи заморской, мой прадед вот Ангорский. Как он пушит, как он хорош. Он на меня чуть-чуть похож. А здесь моя гостиная. Ковры и зеркала купила пианино я у одного отца. Весною каждый день я беру уроки пения. Почтенная хозяйка, ты спойно сыграла. Пап. Ада, это ты? Кошка едет на такси из Парижа до Нанси, а приехала в Бордо симфония до. Слушай, дурик, перестань, из хозяйства играть. Нет, давайте. Очень вкусно. То, что лежишь, капуста. Нет, давайте танцевать. Я сыграть на пианино, котелек для вас смогу. Не сыграй, галошка. Кончик прямо. Живи танец, вам что правда сыграть. Вальс курить. Не могу же я простить, угодить вам всем, дорогие. А вы пляши, что хотите, лишь бы был веселый пляс.
вот, завесь окно, уже становится темно, весь старинный свети, зажги столовую, да разведи огонь в печи. Пожалуйте, готово. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, ходите в круг. Найдется перед печкой для каждого местечка. Друзья, уже моего рано будет гулять, надо отдохнуть. Какой чудесный Кошкин дом. А мы попросим вас идти по столе песню 6. Друзья, спасибо, что пришли. Мы чудесное время провели. Спасибо за компанию. Прощайте, до свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили. Соседи до ворот словечко за словечком и снова разговор. А дома перед печкой огонь прожег ковер. Еще одно мгновение, и легкий ветерок сосновые поленья окутал, обволок, забрался по обоям, вскарабкался на стол и разлетелся роем золотокрылых пчел. Вернулся кот Василий, и кошка вслед за ним. И вдруг заголосили: Пожар! Горим! Горим! это пламя с каланчи. Затрубили, зазвонили, тили-тили-тили-бом. Загорелся кошкин дом. Эй, пожарная бригада, поторапливаться надо. Тили-тили-тили-бом, загорелся кошкин дом. Дом от пламени спасите, наши вещи выносите. Не спасете вы добра, вам себя спасать пора.
учится, на крыльцо выходит курица. Ах, кума, моя насед, сердобольная сосед, нет теперь у нас жилья, где и учиться буду я. И Василий, мой привратник, ты пусти нас твой гулять. Я бы рада и сама привести тебя в ума. Маму дрожит от злости, будет гости. Так зачем же в эту среду была меня совет? Я звала меня всегда, и сегодня среда. Что ж, Василий? Пора на милую Васю. Пора убраться нам восхояси. Ох, не весело без дома, по дворам скитался темный. Идет Василий кот, хозяйку под руку ведет. Вот перед ними